на стене изображения, оно, его невозможно было забрать, оно просто присутствует в галерее, его невозможно было купить в то время. Сейчас уже все можно купить. И вот такой вот тоже подобными практиками занимался польский художник. Вообще польское искусство очень сильное концептуального периода. Ну, в основном 70-х годов. Это 92 й потому что он повторил, на самом деле. 70-е. Эдвард Красинский. Он э, известен вот этой синей полоской. Как Бюрен известен полосками вертикальными, разноцветными, то Красинского она одна, голубая и все время на уровне сердца. Э, его сердца. Какой-то четкий метр там, 30 с чем-то. Это записано, если сейчас работу повторяют в каких-то музеях, то вот в этой инструкции. И здесь он эту полоску... Ну, он делал, конечно, другие сначала работы, но потом в основном перешел только вот это самая его знаменитая работа. И он объединял, например, в «Источном пространстве» другие тоже свои работы этой полоской, тем самым снова же нас, как зрителей, наталкивая наталкивал на то, чтобы мы смотрели не только отдельно на отдельные произведения, но и на э, пространство между ними и на контекст. Он эту полоску э, сделал... Э, это, это часть его студии, его студия в Польше будет в Варшаве, то обязательно можно посетить его студию, она сейчас студия-музей. Э, очень интересно, там много таких находок, и тоже вот это присутствие этой полоски, то есть здесь, это уже в выставочном пространстве его студия уже представлена, как его произведение, части там студии, и вот эти полоски вот там на окне, которые вы видите, это полоски Бюрена, который приезжал в гости к Росинскому, то есть они были знакомы, они нашли подобность в своих практиках. И эти полоски по приездив в студию Красинского, нанес на его окна, и они до сих пор там, но уже полностью облущены и ржавые почти. И вот снова это арт на норвежин-итальянская